привет, ребят, с вами Джейси Дракон, и сегодня мы будем разжигать костер. Ну, правда, мы уже тут пытались немного. И жарить сосиски. Тут... Да. У нас тут есть воришка в компашке. Кстати, подпишитесь позже на мой канал. Подписывайтесь. Мой канал называется Полина Кеймер. Полина Кеймер. Подписывайтесь. Да. И тоже, я тоже тут. Полина, мне приятно. Мы две Полины. Полина. Представьте, это потом Елене Васильевне все сбросить. Представьте, она бы нам такую тряпку потом задала бы. О, больше малыш. Если что, Елена Васильевна, это их учительница. Моя и Артема. Да. Не, ну они потому что в 4 классе, но приходят в 5. Вот, это я. Я оператор Артема. И это моя... Ну, как сказать, она была нашей учительницей, по крайней мере. А сейчас мы переходим в 5 класс. У нас будет... Мы будем туда-сюда бегать из класса в класс. А я 4. Да. Мы с Артемом старше всех. А Полина Вероника, младше. зачем ты палишь мое имя? Да. А, ё-моё. Не, Фокси младше всех. А сейчас я покажу их питомцев. Так, покажу. Вот это Фокси, вы наверняка узнаете. И Чика. Вот Чика. Новенькая, ей всего годик. Ага. Чё? Они фотографируют пластмассовых фильмов. ФНАФом. ФНАФа. Оператора. Чё? Фредди. У меня Фредди, у моей сестры Бонни. Только кошмарный. Да. У меня скоро будет кошмарный Фокси. Да. Я за Артуром сгоняю. Фокси ухо отваливается. Где? Приклей лучше его. Покажи, на камере ничего не видно. Ай, бедненький, его надо приклеить. Может, вы поищите бумаги, а? Так, Артур же побежал за картоном. Ну что? Поль, ты куда? За Артуром. Ну что, бежит? Нет. Ага, кто будет нам картон главный? Артур тоже хочет крокоделик? Да. Он сам их украл. Только не говорите моей бабушке. Я сказала, что он купил ей. Что он купил. Взял на время. Так, нас потом... Вы в курсе, что нас могут арестовать? Это мы, знаете, это мы по игре так говорим. На самом деле купили. Так. Они, кстати, стоили недешево. Да. Поэтому Рублей. нам пришлось потратиться вот на эти несчастные делаешь? козельки. Ты зачем? Чего? Они не ставьте сюда, там муравьи ползают. Поднимите кто-нибудь. Вытащи, она сейчас протухнет. Поднимите кто-нибудь, подержите его. Вот. Оно и было открыто. Так не вытащено же. Это специально так Артур открыл. Наверняка. Можно в телефон? Ладно, немножко. Нет, просто наверх сделай. Ну-ка я пойду Артура посмотрю. Артура не видно пока что. Да. Ура, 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 ура! Гоня, гоня! Быстрее, пока не потух, пока не потух. Поля, ты в курсе, если тебе пофиг, то мы не сможем. Не ты. Ей пофиг, да? Ты поиграй в лэп. Это мой телефон. Да. Вот, да. Я вот пыталась. Ну давай еще. Ладно. Labs World. Да. Вероника, давай я тебя сфоткаю. Украинка, блин. Давай. Labs World. Что Да, ты? просто Лепс Ворд, а не Лепс Ворд. Labs World. Давай. Улыбайся. Не ну самося, отдайся. Лосавец. Это лосавец. Ай, ёпта. Молодец. Слышь, сама попробовала? Давай. Давай, держи. Попробуй, а ты снимай, иди. Нет, у меня руки грязные, уже все в пепле. Так, кто будет снимать тогда? Я. Нет, никому я, кроме Вероники, свой телефон не доверяю.
Тогда ты будешь снимать. Давай мне. Я... Не знаю. Не получилось. Знаете, у нас, мне кажется, уже 5 минут видео длится. Артем, мне кажется, это будет... Видишь? Эй, Что, давай уже сейчас разжигай. возьму, заберу телефон и накроется видео. Че ты прям на камеру-то поворачиваешься? Как вкусно, без Артура. М. Как я умею. Не портишь Пашку. Очень больно. Нет, не очень. Ну, палец почернел. Покажи. Вот что бывает, если ты без разрешения возьмешь спички. Это я же. Поэтому никогда не берите без разрешения спичек. Мы просто отбиты на всю голову. Короче, вот тут. Мы профессионалы своего дела и знаем, что делаем. Да. Я же, конечно, потусторонний. Да, мы профи, мы уже давно это делаем, и мы знаем, что мы делаем, то есть и как обращаться с этим. Поэтому никогда этого не делайте. Либо пусть родители вам помогут. Но будьте аккуратны. Он скоро переедет. Но ты будешь в школе, короче, такой маленький. Вот какой сейчас небо. Он слишком маленький. Стоп, молчите. Давай я помогу, на, Поля, тебе доверяю камеру. Я костер разжигаю. Я пойду им тоже помогу. Привет. 7 минут уже видео длится. Чего надо? Почему вы оператором все называете? Дура. Дура ты. А как песня такая есть, дура. Чё? Ну, песня такая есть, дура. Мне не интересно. Ты смотри. Вот сколько осталось пик? 5. Может быть, Артур зажгет? Ладно, дождемся Артура. Это мой Фокси. Это Чика. Ой, всем приветик. Меня зовут Чика. Не дурачьтесь, а. Шо? Мы тут важными делами занимаемся. Очень. Очень. Блин, надо еще газябу. Сама налей. Я оператор, вообще-то. Так. Поля, давай ты сейчас попьешь газявы и сходишь со мной за дом. Артем, а тут можно видео на паузу поставить? Артем.